Всем добрый день, добрый вечер. Хочу еще раз прочитать стихи Агнии Львовны Барто, другие стихотворения. Первое стихотворение называется «Разговор с мамой». Это про добрую, нормальную маму, какая мама должна быть. Сын зовет: агу-агу, мол, побудь со мною. А в ответ: я не могу, я посуду мою. Но опять агу-агу, слышно с новой силой. И в ответ: бегу-бегу, не сердись, мой милый. И второе стихотворение называется «Я выросла». Но оно больше не для детей, а про детей, вот на мой взгляд. Потому что рассказывает про психологию детскую. Я выросла. Мне теперь не до игрушек. Я учусь по букварю. Соберу свои игрушки и Сереже подарю. Деревянную посуду я пока дарить не буду. Заяц нужен мне самой. Ничего, что он хромой. А медведь измазан слишком. Куклу жалко отдавать. Он отдаст ее мальчишкам или бросит под кровать. Паровоз отдать Сереже? Он плохой, без колеса. И потом, мне нужно тоже поиграть хоть полчаса. Мне теперь не до игрушек, я учусь по букварю. Но я, кажется, Сереже ничего не подарю. И вот такая девочка, которая уже учится по букварю. И Сереже ничего не отдала. Все. Всем всего доброго, пока.